Перед вами відкриваються тисячі доріг, і кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено. Вірте в свої сили і досягайте поставленої мети. Ви майбутнє нашої країни, люди, від яких буде залежить, якою буде Україна. Ребята, у вас закончился период вашей жизни, очень спокойный, размеренный. Дальше вас ждут серьезные испытания. Я говорю вам сегодня, учителя, родители, спасибо за ваших прекрасных детей. Я верю в то, что это молодое поколение сделает очень много. Для города Изюма, для Харьковской области, для Украины. Я хочу сегодня передать наилучшее пожелание от губернатора Харьковской области Михаила Миха... Марковича Добкина и пожел... с пожеланием успехов. Я хочу пожел... пожелать вам удачи. Я хочу пожелать вам терпения.